Истории игрушек. Ну и ветер сегодня. Только бы ничего не случилось. Ой! Вот это да! Чуть не прибило. Фух. И как я теперь проеду? Что делать? Ох, и разгулялся ветер. Но ничего, держись, родная, скоро доедем. Что там? Кажется, что-то случилось. Помогите! Беда! Здесь дерево упало! Проехать невозможно! Меня чуть не задавило! Успокойтесь, пожалуйста. Вы уже не одна, а вместе мы разберемся. Вы не слышите? Меня чуть не задавило! Ну не задавило же. Нет, но... Успокойтесь, сейчас что-нибудь придумаем. Можно же что-то сделать. Да, здесь и вправду не проехать. Вот видите, я же вам говорила! Мы ни за что не проедем! Я опоздаю на день рождения, и торт съедят без меня! Ой, снова! Сейчас опять упадет! Моя лошадь! Рози, ты жива? Что же делать? Что делать? Мы отсюда никогда не выберемся! Должны выбраться. Смотрите, там едет какая-то машина. О, это мой друг Хэл, он нам поможет. Видно, вы в ловушке, ребята. Ну и ветер сегодня. Да, Хэл, ветер приличный. Помоги нам выбраться. Сейчас будет сделано. Вот, держи трос. Помоги обвязать дерево. Да, конечно. Ну, поехали! А теперь действуем так. Вы выезжаете из западни, пока еще одно дерево не рухнуло, а я оттащу второе. Хорошо, Хэл, по машинам. Готово, Хэл. Ну, поднажмем. Ура! Я ж говорил, что все будет хорошо.
Не надо так радоваться. Ветер еще не утих, и еще одно дерево может упасть. Да ладно вам, не закатывайте истерику. Лучше подумайте о день рождения и о том, как вы будете есть торт. Ах да, торт. Слушайте, а поехали вместе? Вы же меня спасли, получается? Друзья будут очень рады, да и мне спокойней. И вправду, Хелл, поехали? Ну, если приглашают... Спасибо вам, ребята, вы настоящие герои. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые серии. Подписывайся на канал.